Я сюда приехал в 1960, -м, 1960 -м году. Мы получили квартиру на втором этаже с мамой. Вот с тех пор, пор я живу в этом дворе, в этом доме. Мне было 10 лет, а сейчас мне будет 60, через пару месяцев. Вот за это все время я живу в этом одном, в этой одной квартире, вот на данный момент. Дом спереди отреставрированный уже ремонт там сделали, все. Но дом старый, говорят, э, соседи говорили, что дом еще, уже больше ста лет дома. У меня первый друг детства, Саша Басенко, когда я сюда приехал, он мне тут все рассказывал, показывал, где, да, в этом дворе, соседние дворы. Он такие вот полосив дуже-дуже, У него такие чуть-чуть да. А мы что носили, дуже знаете, это ж было модно, дуже очень дуже великие э, волосы, дуже велике. У меня тоже был кучерявый волос. А И что, давай... у вас тоже такие под так, Да, да, даже то это 60-е года. А где было услыхать? А на чем услыхать? Я помню, Саша купил магнитофон, о, как заведем на всю улицу, да. О. В те времена было модно носить большие прически. Ну, а комсомол, значит, за этим следил. Нельзя было. Нас ловили просто в городе. Вели в Чкалово. Там в фойе с десяток кресел стояло. И эти парикмахера. И выстригали просто или отсюда назад вот так, или вот здесь вот от ушей до ушей. Выстригали клок. Хочешь не хочешь, а стриться надо. Так они боролись за какие-то идеалы. А? Конечно, у меня шпатлы были, ой, -ой, -ой. Э, брюки были клеша. Э, помню, 34 сантиметра подметали улицу там с подружками. Штаны, конечно, и клеш были, и нет, сначала были дудочки узенькие. Э, была такая как бы песня «Мишка, Мишка, э, где твоя сбрикнишка?» Еще там дальше какой-то... Э, еще там дальше... Узенькие в дудочку штанишки, стильный галстук чуть не до колен. Вот видите, трошки что то вспомнил такое. Сначала по моді было спочатку штани дудочки, а потім вже кльош. э, морський кльош, там 35 см, говорили там. Це теж запомнилось, тому що мої сверстники ходили в этом. Мабуть, кожному властиво ідеалізувати свою молодість. З літами заживають, не залишаючи сліду, завше обдерті дитячі коліна, гояться перші душевні рани. Поростають травою стихійні футбольні поля та вкриваються пилом старі грамплатівки. Пам'ять вибірково залишає тільки найяскравіші спогади: перший власний велосипед, перше освітчення, весняний парк, пронизаний сонячним світлом та освячений сміхом тих колишніх подружок юності, яким сьогодні вже як і тобі, за 50, а той під 60. Ходили від танка до банка. Здесь был гастроном один, в конце возле детского мира второй. Ну вино брали, выпивали. А вы а вы вино брали, ну по всякому. Если мы просто с ребятами шли, то брали беломецное, Биомецен или Солнцедар. Если с девчатами где-то в садиках сидели на гитарах играли, то брали марочное. Брали лидию, портфель. Ну, хорошие вина брали. Они стоили, по-моему, 5, 5, ,77. Это дорого было. Если бы мне цен рубль 22, то это дорого. А с теми девчатами, с подружками своей юности спинкуетесь, здесь встречаетесь, перетинаете шляхи? Ну, с одноклассниками. А вообще не только с кладбище, да, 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 есть. Есть они еще в городе некоторые, конечно. Очень многие еще есть. Старушки? Нет, нет, они не старушки. Очень много было друзей, но, к сожалению, не очень они уехали И в Израиль. Очень много. В основном молодежь уехала. Старики здесь на кладбище. Пожилые люди. А в основном молодежь уехала. Где-то, ну, если они уезжали в 70-х годах, то это где-то мой возраст, где-то так. Общаемся по интернету. Хоть интернет, компьютер, это враг номер один у меня в семье, а, а телевизор враг номер два. Но тем не менее польза есть, если по чуть-чуть пользоваться не увлекаться. В одноклассниках в интернете есть один сосед, Леня Феллер, его фамилия, и в соседнем доме Таня Глекель, они в Израиле. И Леня в Израиле, и Таня в Израиле. Есть в Одноклассниках переписываемся. Татьяна Глекель э, меня стихи очень хорошие пишет. Да, я доволен этим, когда, что да. напомнит меня и что вот мы нашли через интернет нашли друг друга и так и вот и переписываемся. Ну. Танечка была такая худенькая стройненькая, сейчас уже дама такая. Із тодішніх мешканців двоповерхівки на вулиці Карла Маркса залишились тільки він та ще одна жінка. Решта хто розлетівся світами, а хто давно вже спочиває у місті вічного спокою. Та й самої вулиці Карла Маркса вже немає. Нині тут вирує іномарками Подільська, і тільки їхня двоповерхова цитадель досі стоїть непідвладна часові, спокушаючи торговий люд вигідним геополітичним становищем. Мои соседи пожилые евреи, которые вот здесь жили, у них они как бы во дворе живут. Они любили брать стуль, стульчики с собой и садиться впереди этого самого здания, как бы на улице, который выходит на, на проезжую часть. Они очень любили сидеть на тротуаре, там рассказывали, как они еще там помнят, там революцию, там помнят еще там. Ну я малый был. Я очень этим не интересовался. Сейчас очень люблю почитать там все. А тогда, тогда проходило мимо ушей это все. Перед домом было очень много деревьев. Помню, малые. Вылазили на самый верх. Потому что возле моего дома, напротив, где вот э, сзади он получился, отреставрированный, э, там была остановка. Здесь троллейбусы не ходили, ходили автобусы. И вот как раз напротив моего дома, то 75, как раз была остановка автобуса. Нам было интересно залезть на дерево, а деревья, кроны деревьев располагались на, на, там сам, на проезжей части. Как бы. И получалось, что мы вот это запомнилось тоже. Мы как бы сидели над дорогой, в жмурке бегали. Да, в жмурки играли, особенно вечером. Помню даже раз нашли арбуз, вырезали там с него в середину, поставили туда свечку и подсовывали под это самое, под двери, стучали в окно, человек выходил, ну, конечно, тут мы все были довольны, что мы каким-то способом его напугали, так или там хотели напугать, да. Вот это запомнилось, да. Я не помню, какой год это, но в моем дворе появился первый телевизор у Леони Феллера, то есть его родители. Я с ним переписываюсь в интернете. Я помню даже, что мы смотрели футбольный матч, играл Селтик, такая есть команда, с Киевском Динамо. Там мы, конечно, проиграли, а у себя дома мы сыграли 2-2, я помню, сегодняшнего дня. Вот год не помню уже. Эти люди, которые имели телевизор, мои соседи, они открывали окно, І ми вже всі жилаючі підходили кокну і смотрели телевізор. І що заповнилося сьогодні в той време? що кожну суботу була передача «Огонек». Зовсім інший світ. Таким нам вважається наше тодішнє дитинство. Світ, в якому мама у старенькому перелицьованому пальті була молодою, гарною і всесильною. Світ, де одна випадково кимось роздобута закордонна жуйка, ставала надбанням усього двору, де вечорами у дворах рвали струни на гітарах доморослі барди, і де слово честі вартувало більше, ніж наторіальне посвідчення. Світ, що вже позбувся оков сталінізму, і ще не потрапив у тенета перебудови. Вони, ті тріщини, мов лінії життя, досі проходять крізь серце, у кого воно є.